В процессе ремонта я пересмотрела концепцию проекта. Изначально интерьер планировался в более темной гамме, но для флип-проекта важно понять свою целевую аудиторию наперед, почувствовать, что найдет отклик у будущего покупателя. Мы приняли решение сделать пространство светлее и нейтральнее, чтобы оно было понятно и привлекательно для максимального круга покупателей. Во флип-проектах такие корректировки не про вкус, а про стратегию. Именно они напрямую влияют на скорость и результат продажи. Что у нас получилось, смотрите в 5-й серии.